Дети увидели, конечно, много не детского, то, что им еще не положено. И они, конечно, переживают, но стараются преодолеть все эти трудности, которые у них часто в семьях. Вот это непосредственно родители. Именно вот очень во многие семьи война многое изменила в семьях. Война, конечно, заставила детей стать намного старше, чем они есть на самом деле. Намного осознаннее, намного патриотичнее. Конечно, у маленьких детей появилось больше страхов. Старшие стали намного старше. Боятся даже, когда в тишине хлопнула дверь, допустим. Был мальчишка, который боялся громкой музыки. Все это связано с военными действиями. В данный момент идет сейчас обширная реконструкция Розария. Сейчас делается сеть дорожно-тропиночного покрытия. У нас будут красивые дорожки, которые обновляют все это впечатление. И в связи с этим было решено, что дорожки будут и форма меняться, и будет наполнение меняться. Поэтому в этом году мы планируем закончить реконструкцию именно строительную такой части и начать реконструкцию одного из секторов. Потому что вы сами видели, у нас Розарий очень объемный, большой, поэтому весь за сезон мы не сможем. Но одну часть мы обязательно произведем реконструкцию, и, соответственно, там у нас будут представлены интереснейшие современные и не только современные, но и наши сорта, которые у нас есть. У нас очень богатая коллекция роз, и сорта, которые были традиционными. Да? И вот формирование этого нового коллекционного массива нам помогают наши коллеги. Коллеги из главного ботанического сада, конечно же, из Никитского ботанического сада. У нас и принимают и общественные организации в этом. Как-то вот вокруг Розария сплотились очень много организаций, и мы очень рады этому. И, в принципе, мы надеемся на помощь и в дальнейшем, потому что участков у нас много, Розарий большой. Вследствие сильной ветреной погоды на проезжую часть на улице Панфилова упало сухое дерево и перегородило всю проезжую часть. Команда народной дружины оперативно выехала, чтобы ликвидировать большой сухостой, и было место для проезда машин.